добротою сердца, любовью, радостью веры, звоном, благовесть, благовестку моря. Благовестку моря. Красота природы, глубина небес, этот день запомнит множество сердец. Эти звоны мира льются пусть сильней и наполнят счастьем множество людей. Благовесть, благовесть, собирается свет. Сегодня в рамках Дня города будет проходить фестиваль колокольного звона в городе Анапе. Сейчас идет подготовка.